Теперь, ребята, моторы горячий, прогрелся 90 градусов. Так, наверное, будет лучше виднее. И теперь вы слышите вот такую симфонию. Вот такая симфония звуков. И опять же, это только на холостом ходу. То есть на оборотах можно слышать, что это уходит, и такого нету. Все ровненько. Как ухожу в холостой ход, все, начинает стучать. Задавайте вопросы, будем думать, что делать. Новый ГНЦ или тут что-то можно придумать.